Итак, всем привет, народ. Продолжаем проходить игру Resident Evil Revelation. Так, у нас следующий эпизод. Продолжить. Previously on Resident Evil Revelation. Так, эпизод 5. Раскрытые тайны. Что нас ждет здесь? Valcoynan Mach Airport. This is Forkball. Good job. Get the lay of the surroundings and continue with your mission. So, how do you want us to proceed, O'Brien? Up to you. Do what you think is best. What took you two so long? At least we're here. What's up with Veltra? Not sure. We haven't found a thing. No clues, nothing. So now what? There's an underground chamber. We're preparing to storm. Музончик такой на фоне играет. Well, that sounds like a job for us, don't it, Grinder? Wait, we haven't received authorization yet. It's all right. We're on it, okay? Besides, if you need someone to sniff something out, ain't no one better than my boy here. Hey, I'm right here, Grinder. So you followed Jessica home. You know where she lives now? Almost. I had her until the very end, but I lost her near the... Hey! You think I'm a stalker, don't you? You said it. Come on, let's go. Так, здесь мы за двух чуваков каких-то играем. Yeah, I know. Сканер тащит сейчас и патроны, и все насобираем. Дропаж, автомат. Так. Пистолет. Ну, начнем с пистолета. Так, ну пистолет здесь уже, я думаю, не актуален. Ну да ладно. Дробаш потом переключим. Ничего. Надо бы набрать побольше патрон. Так сказать, перестраховаться. Не желает открываться, на ней замок. Так. Хуй. Очень туго завинчено. Please, don't tell me you dropped it. Okay, where is it? I know I had it up until this point. Hold up. I bet you dropped it when you так, tripped. Мужик уронил отвертку, найдем. Here we are. You are such a klutz. Все, you know нашли. That? Sorry, Grinder. Та-да-да-да-дам. Откручиваем. Сейчас опять от пароль этот будет соединять эти
Ладно. Так, а вот. Изи. Патроны к пулемету. Гранатка. Да, мы ее откроем в этом месте запаяно. Security cameras have got something. Так, что-то есть. This is what I found from the security feeds. That's a freighter, ain't it? Is this Veltro or what? Whoa! Did you see that? Not a control BOW? Talk about a wrench in the works. Keep it together and oh! They never had a chance. The timestamp places the crash at the same time as the one Chris reported. Is that in here? It certainly looks like that. Whoa! What the hell is it? It's a poltergeist! Hey, Quinn! I'll switch the feeds. See where it goes. Huh. We got a live one here. Shh, quiet. Hey, what the hell is that? I told you to be quiet. Oh! Oh! Whoa! There's something there. I don't know what, but we can't see it. Drop something? This is definitely for mature viewing audiences. В общем, из всего этого я понял одно. Нужен либо дробаш, либо автомат, пистолет не покатит. Так, найдите утерянный предмет. This is the place from the security feed. Пулемет, патроны целые, для дробовичка возьмем. Находка. Ну, пистолет здесь, я думаю. Так. It's a security token. I can breach the master network of the plane's onboard computer if I can just extract the web feed from this dongle. Whatever that means. Just do your thing. It means we can scavenge the data on that freighter. Now you're talking. I've seen enough. Let's head to the crash site. Так, все что ли? Это типа пятый, а нет. Я уже думал, закончился пятый эпизод. Сорян, заболел немножко. Water? Yes. It's coming from there. Так, теперь за других. Что, приехали? А, пистолет, конечно, патрон до хрена, но... Ладно, смотрим. Сканер отпечатка.
Та-ра-ра-ра-рам. Та-ра-ра-ра-рам. Нам сюда. Where's the leak? You trying to sink the ship along with your new virus? Конечно, патрончики нам бы не помешали. Ножечку, если что. Похоже на рычаг. Давай, нажимай. Внимание, трюм заполнен. The bulkheads cannot be lowered during a power outage. Power can be restored. Все понятно. Включить электричество. Найдите машинное отделение. Так, здесь у нас. Да в принципе выбирать-то и нечего. Усилить нечем оружие. Это не зря, конечно, здесь дают все это ящику на выбор оружия. Сейчас что-то будет. Это что, ножичком. Уровень воды поднимается. Живее, у нас нет времени. Опа, кто-то был. Пару можно свариться. Так, аптечку. Так, я думаю, кто-то меня должен подсадить. Так, ну, чё делать? Совсем. А, вот дверь же. Блять, не заметил. А водичка-то поднимается. Ой, дробовиком. Дрова вообще долго. Все. Завалили. Та-ра-ра-ра-ра-ра-рам. Находки. Ничего нету. Ну ладно, давай включаем электричество. Похоже на перезапускное устройство, но его заклинило. Так. Что у нас тут?
пар. Наконец-то пар мы убрали. Значит, есть два выхода, куда идти. А, этот... Придется возвращаться. Так, пар. В принципе, он на карте показывается, куда идти. Поэтому... специальные детали... Так... Куда идти? Пар где-то здесь, насколько я понимаю. Карту. Сохранение, значит, иду правильно. А этот опять я один. Так, какая-то большая штуковина. Интересно, для чего она? Ладно. Я же попал по тебе, блин. Дробовик. Так, у нас еще одна комната осталась. Так, наконец-то мы вроде бы взяли винтовку, но поменяли на пистолет. Но в принципе, да. Как-то я... Ладно. Так, а патроны у нас что для винтовки, что... Штурмовой винтовки, поэтому я думаю, все-таки пистолет надо оставить, а убрать вот это вот, потому что все-таки пистолет 8 патрон, как раз закончим их. Так, винтовочка.
Так, я же стрельнул. Вот и патроны еще возьмем к винтовочке. Ладно. Идем дальше. Шоковая граната. Нам надо. Там были. Здесь у нас. Я думаю, надо уж все исследовать, не желает открываться. Ну да ладно. Зато нашли что-то. Так. Ладно, идем к цели. Что интересно здесь будет за босс? Так, здесь у нас ящик пулеметных патронов и записка из машинного отделения. Для включения электричества оба ключа использовать одновременно. Сами знаете куда. Шестеренки. Да? По-моему, что-то он про него сказал. Понимаешь, о чем я говорю? Нет, боже, точно не... Точно шестерни в голове не хватает. Здесь нет ключей. Найдите ключ, ключ. Так, счет о текущем ремонте. Так. Буквы и соответствующие помещения таковы. Ремонтное помещение, машинное отделение на верхнем уровне, машинное отделение на нижнем уровне. Так. Где шестеренка? Я сейчас включил. Поток пары не прекращается в комнате. Может, его можно остановить как-то еще? Так. Помещение. Так, сейчас попробуем здесь нажать. С. С. Там закрыто. Ключ этот надо найти. А, здесь закрыто, не сюда пошел. Так, ладно, пройдем еще весь путь. Вроде пар я там снизу все отключил. Шестеренка нужна.
где ее взять. В принципе, по логике, в машинном отделении. Так, пар я... О, здесь ничего нету. Здесь я был, нет, уже не помню, если честно. По-моему, как бы не было, если карту не подсвечивает. А нет, был. Так. Где, блядь, искать? Это загадки, конечно. Конечно, это классно. Но все же... Так, здесь ничего нету. Здесь у нас тут мы были, да, в принципе, мы и везде были. Так, здесь пар включили. Так, здесь мы были, по-моему. Да, здесь мы были. В общем, вот оно начало. Бля, где эту шестеренку искать? В принципе, зона небольшая. Сейчас, я думаю, найдем быстро. Вон она, бля. Че ее искать-то? Надо пар просто отключить. В машинном отделении, да и все. Где лофт, ёпти? Сейчас отключим. Немного времени. Пойдем посмотрим. По крайней мере, знаем, где уже шестеренка. Поэтому сейчас все будет. Блять, опять включим. Бля, значит, не сюда. Значит, надо отключить этот в самом начале, куда я пришел, наверное. Там надо нажать, я так думаю.
Так, тут нет ничего. Так, шестеренка находится, получается, где? В нижнем отсеке. Значит, нам надо эту кнопку там, какая BC, да? C, что ли, по-моему, отключить тогда. Так, надо сейчас я скажу. Так, ну что там? Для включения гриска оба включена. А, это не про. Блять, понятно. Б. Так, здесь побыстрее дойти. Б. То есть я на Б включил. Машинное отделение на верхнем уровне. Так, давайте проверим. Мне кажется, все-таки должно отключено быть. На самом деле зона небольшая, поэтому можно и побегать там, ничего страшного. Время не идет, вода не поднимается. Нет, все равно. Что за хуйня? А, значит, рядом с этим мужиком, что ли, еще отключить, либо хз, короче. Так, давайте последний раз посмотрим. Все. Гранаты. Вот это сама шестерня. Походу весь пар убрали. Ладно, идем к шестеренке к этой. Рыбы, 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 подождите. Так, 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 так. Наверх. И мы пришли. Давай вставляем. Ловили. Давайте, электричество включите, нет? Ключ нашли. Сохранение. Repairs are complete. Meet me in the engine room. Просто, блядь, на изи. Винтовочка нормальная. Штурмовая винтовка рулит. Я готов к перезапуску. Начали. Ну давай, детка, начнем. Ставить ключ, да, все, вставим. Good as new.
Что-то сейчас будет, блядь, пацаны. What happened? Пиздец. Опять на время что-то надо делать. Да, ни хрена не смешно, вода пиздец поднимается, что делать? Согласен, не остановить. Так, результаты. Okay. I understand the situation. The security token you found likely belongs to the freighter that crashed. Boss, have you heard from Jill and Parker yet? No, not yet. Their investigation led them out to sea. Yeah, but we lost track of the ship. That doesn't sound... Я так понимаю, в каждом эпизоде три уровня, можно сказать. Или немножко не так, не знаю. See what you can learn of Veltro's plans. The crash site's just up ahead. Come on. Wouldn't it be great, Grinder, if we find the key to ending this whole mission? Опять за эти... Так, давайте пойдем. POWs. I knew something. No, because they're wolves and their heads got split. Лежать, волк, лежать. Конечно, дробаш эффективнее, но надо поберечь патроны. Потому что эти волки опасны, опасны, пацаны. Автомат тоже такой нормальный. Патрон, правда, мало. Хотя, в принципе, хватит. Где там кореш-то мой? О, уже впереди. У меня секира, да? Мечи, блин. И тени ножиком. Сразу двумя. Хоп. Так, что тут у нас? Идем, идем. Сохранение. Yo, calm down. What's wrong with you? Something. I don't know. It's like something hit me. Бля, с невидимками опять. Пиздец. I just got hit. It was the invisible man or something. I'm sure of it. For real? He's a hunter. It's just a kid. Ну все, пизда, вот они нахуй. Три штуки невидимки. Кидай, бро, гранаты сюда. Так, еще один остался. Давайте добьем его. Где же там? Another one goes down. Quit. How many left? I told you I don't know because I can't see them. Super close.
ну пиздец. Блять, пиздец, перезаряжай, блядь. Так. Надо лечиться. Так, еще один остался. Что, еще кто будет? I don't think there's any more. Then let's get to the terminal on the plane before any more monsters show up. Ну, все-таки да, пулемет здесь, ну, автомат, пулемет эффективнее работает, чем дробаш. Дробаш как-то так. Ладно, с этими разобрались. Appears to be in working order. Куда ты? А, куда я устал? Time to do your job. Так, что у нас тут? Давай, хакер. I can't find the call log. I'll have to try something else. No sweat. You're good with machines. The ladies, on the other hand. Grinder! What's going on? We need to contact HQ ASAP. HQ here. O'Brien speaking. What's the situation? I got the coordinates on the ship. I'm sending them now. Good work. That's music to my ears. Nice one. Getting the coordinates like that. Well, I could have calculated travel time, last known route, but that would have taken too long. That's why I said nice one. You don't understand. I didn't calculate anything. Not the only ones looking for that ship. Wait. What are you talking about? You're saying Veltro ran from their own hideout, and now they're looking for their own ship? That's what I'm saying. But I have no idea if any of the info I gleaned is for real. Бля, вот оно что происходит, сука. Сюжет, конечно, в Resident Evil во всех частях просто, блядь, шикарен. Chris here. I received the coordinates. That's not far. We can be there in no time. Скоро будем за Леона, да, играть? Так, ну что? Эпизод 5. Пройден. Раскрыты тайны. Но могу сказать, что в конце босс был не особо впечатляющий, так можно сказать. Ох. Ну что? Результаты эпизодов. Ладно, я думаю, надо закончить. Все-таки как-то... Да, в каждом эпизоде три этапа, можно сказать. Сейчас третий прошли. Вот, сохраняемся, и тогда... Продолжим в следующий раз проходить. Шестой эпизод у нас так, да? Ну все, всем спасибо, всем пока.